Сегодня получилось многое. В Харькове не получилось. Если там чуть-чуть бы проиграли, то может сегодня. Но все равно боролись все молодцы. Все, поздравляю Харьков, удачи в финале. Добрый день. Сложно комментировать. И честно скажу вам не хочу комментировать эту игру. Да? Кубковая игра складывается из двух игр. Можно много сейчас рассказывать всего, но Я горжусь своими игроками, они молодцы. Мы выиграли сегодня игру. Если берем конкретно сегодняшнюю игру, я их с этим поздравляю. И сейчас нам надо фокусироваться на чем горвать. Спасибо. В первую очередь хотел поздравить свою команду с выходом в финал четырех. Сегодня команда показала характер. Сыграли в конце как одно целое. Почему были разные игры? Во-первых, в Харькове химик играл без Павлова Сергея. Он лидер команды, и, может быть, это их ослабило. Плюс получил травму Илья Сидоров. И мы, конечно же, дома комфортнее себя чувствуем. Играть в химики в Южном всегда тяжело, поэтому сегодня была очень агрессивная защита команды с Южного и сбили нас где-то на поспешной атаке, которые мы не забили и много мячей получили с быстрого отрыва да, при счете. Сделали много невынужденных потерь при счете, когда 10 очков Химик выигрывал, мы перехватили мяч и тут же вместо того, чтобы забить из-под кольца, стало 8 очков, тут же получили обратно и счет стал минус 16, и отсюда же была игра нервов. И... Было очень тяжело довести игру до, до нужной нам разницы. Но парни справились, сыграли очень грамотно в концовке, сыграли на фол и получили пробитие штрафных и довели матч до такого результата.